Духовный сан в самом деле очень тяжкая ноша. Каждый третий в стране одержим Люцифером, и единая страсть яростно душу гложет. Он стремится избавить мир от всех заблуждений. Помоги нам. Ночью кричит старик, мечется перед распятием. Снова к нему пришли призраки, как проклятие. Стоны ползут из тьмы, тени приговоренных. Тяжесть его вины жжет крестом раскаленным. У инквизитора бессонные ночи и не менее тревожные дни. Он наделен тяжестью полномочий, а символ веры давлеет над ним. Вот нервный стук четок в скрюченных пальцах забьет тревогу в дальний угол души. Мечтал быть просто пилигримом, скитальцем, но сейчас он судилище должен вершить. Знает точно законы обряда, словно злобный шут в фарсе про смерть. Подает знак палачу Тарквимада. Кто-то должен сегодня сгореть на костре. Сегодня он раздражен, весьма разочарован. Достойных зрелищ на площади не будет в толпе. Перестарался палач, и им было бескровным. Виновный узник от казни сбежал на тот свет, но все равно у столба чучела из соломы скуют цепями. Надежно для аутодафе и под раздачу похлебки и хлеба бездомным повинный в ереси якобы казнен на костре. Неутоленная ярость в глазах Тарквимады сжигает душу и тело и жрет изнутри вести войну с Люцифером. Ему лично надо, ведь несомненно антихрист мечтает мир покорить. Вчера огнем покарали красавицу-ведьму, о, как кричала и корчилась. Она тогда сама призналась во всем. Истеченная плетью греховной страсти манила ее красота. Инквизитор не вынес с ней встретиться взглядом, когда в подвале на пытки смотрел, как судья, боги и люди не смогут унять гнев святого огня. Быть признания сгодятся любые тиски, жаровня и дыба и плеть. Был прозван молот еретиков, отныне нечистой силе священная месть. Гадалка будет признана ведьмой, лечит животных, значит в нем бес. В любой красавице дьявола чары, а все грамотеи в стране чернокнижники есть. А по ночам по столе эшафотов на площадях появлялись следы. Придут невидимые, ищут кого-то, сожженных призраки из вечной тьмы. Ведет час вести их жажда расплаты, спастись пытается злобный старик. В крови и страхе постель Тарквимады, распятие болью расплавит его дикий крик. Знает точно законы
и не менее тревожные дни. Он наделен тяжестью полномочий, а символ веры давлеет над ним. Сожжение ведьмы отпугнуло тьму, остановило апокалипсис.